Соседи снизу вновь откроют купальный сезон. Вы удивитесь, но так сдают новую квартиру в ЖК Барклая 6. В месте подключения отопительного прибора обнаружена протечка. Также есть протечка на участке фасадной стены. Протечка труб отопления в месте подключения к радиатору. Наличие протечки на участке фасадной стены. Здесь и отслаиваются нас обои. Вот тактильно чувствуется, что стена здесь очень влажная. Вот она прям пятнышко идет под подоконником справа.